Всем привет, друзья! Меня зовут Юрий, и добро пожаловать на канал Помор Стрим. Сегодня мы поговорим про Инурик, новую оснастку, которую придумали японские рыболовы. Вы наверняка уже видели Инурик в зарубежных видео, но, к сожалению, на русском языке я ничего не нашел. Поэтому решил снять для вас этот выпуск и подробно показать, как собирать Инурик. Поэтому обязательно подпишись на канал, здесь много всего интересного, поставь лайк этому видео и погнали! Итак, нам понадобится силиконовая приманка в виде червяка, ножницы, суперклей, флюрокарбон, ватная палочка, заводное кольцо и пару крючков. Возьмем наш силикон. У меня это вот такой червь от компании S-Fishing, длиной 155 мм, вес 11 грамм. Если кому нужен такой силикон, ссылку оставлю под видео. Давайте откроем. Вот такой довольно крупный червь. В общем, вам нужно что-то подобное. Размеры червяка подбирайте с тем условием, чтобы он мог согнуться в английскую букву S. Вот таким вот образом. Берем зубочистку и обрезаем макушку под углом примерно 45 градусов, чтобы она получилась вот такая острая. И теперь нашего червя мы прокалываем в 3 местах. Начинаем снизу. Вот что у нас получилось. Верхнюю часть мы прокалываем у самой головы, далее по центру приманки, а снизу мы оставляем вот такой вот хвостик 2-3 сантиметра. Это необходимо для крючков. Позже все покажу. Берем суперклей. И проклеиваем те места, где соединяется силикон и ватная палочка. И даем немножко подсохнуть. А когда суперклей уже подсох, мы просто обрезаем лишнее. Вот и все, наши отверстия готовы. Теперь продеваем крючки. Здесь самое важное — продеть крючок таким образом, чтобы его ушко совпадало с отверстием в самой приманке. Вот отлично. И точно так же со вторым крючком. Вот видите? Теперь продеваем флюрокарбон. Сначала мы продеваем через ушко крючка, а далее через отверстие в приманке. А в нижней части, соответственно, наоборот. Сначала через приманку, далее через ушко крючка. Вот что у нас получается. В конце, в качестве стопора, мы используем заводное кольцо. Вот что у нас получилось. При рывках эта приманка будет сжиматься, имитируя игру живого червяка. Вес приманки чуть больше 11 грамм.
что уже достаточно для заброса ультралайтовым или лайтовым удилищем. Но также существуют и способы дополнительной огрузки данной приманки. Первый способ, когда мы монтируем груз прямо на заводном кольце. Это может быть палочка для дропшота или джекрига или любой другой груз. Некоторые рыболовы в качестве груза используют здесь лепесток от блесны, что добавляет еще и дополнительной игры. Второй способ – это огрузка перед приманкой. Здесь подойдет уже любой скользящий груз. Это может быть пуля, какая-нибудь оливка и та же палочка для дропшота. Ваша приманка будет полностью расправляться на падении, а на рывочках этот груз будет ее подтягивать и сжимать. В общем, ничего сложного здесь нет, поэтому пользуйтесь, пробуйте. Я обязательно буду испытывать инурик на рыбалках, но об этом уже в следующих видео. А если это видео соберет много лайков, то я сниму еще, как собрать упрощенный монтаж и монтаж незацепляйку на офсетном крючке. Всем спасибо за просмотр, друзья. Всем пока.